Kochani, witam was bardzo serdecznie, zwłaszcza, że to jest bardzo spontaniczne spotkanie i ta frekwencja powoduje, że trochę jest mi tak w środku zazdrosny jestem, bo Siergiej ma taki elektorat, że po prostu nawet z dnia na dzień potrafi przyjść 80 osób. Gościa naszego nie trzeba przedstawiać, ale bym chciał was poprosić, on nie słyszy, nie słyszy. Chciałbym poprosić, że jak już powiem, kto do nas przyjechał, to żeby takie wielkie brawa mu dać, bo wtedy będzie więcej energii i na pewno więcej wyciągniemy od niego. Naszym gościem oczywiście jest Siergiej Batieczko. Спасибо. A tłumaczyć z rosyjskiego na polski będzie ta piękna, smukła kobieta. Jest to jej debiut, jeśli chodzi o tłumaczenie. W związku z tym bardzo proszę o wyrozumiałość i o pomoc, kiedy będzie problem ze słowem jakimś bardzo naukowym. Jest z nami jeszcze support, taki sufler, który będzie pomagał. Marzanna Kamińska i Marina Nowaczenko. No i mnie to już macie dużo, w związku z tym oddaję głos. Siergiej, do dzieła. Спасибо. Dziękuję. Szanowne państwo. No tego chyba nie trzeba tłumaczyć. Mnie bardzo przyjemnie was widzieć dziś. Bardzo przyjemnie Siergiejowi was wszystkich widzieć. Mnogich ja znaję. Wiele z was Siergiej zna osobiście. I z każdym dniem wy stanowicie się lepsze i lepsze. Że codziennie stajecie się lepsi i ładniejsi. Ja widzę to po ulipkom. Po uśmiechach to widać. Ja widzę to po nastrojeniu. Po nastroju oczywiście. I samo главное, здесь очень мощная аура сейчас. I wspaniała aura przede wszystkim. Поэтому у меня есть три новости. Dlatego są u profesora trzy nowości. Одна хорошая. Jedna bardzo dobra. Одна очень хорошая. Jedna bardzo, bardzo dobra. I jeszcze jedna очень, очень хорошая. No i trzecia najlepsza. Начнем с самой хорошей новости. No zaczniemy od najlepszej nowości. Я был в Индии. Profesor był w Indiach. Целый почти месяц. Cały miesiąc. Там каждый год на Гоа собирается очень много известных врачей. Tam co roku na wyspie Goa zbiera się gremium samych najlepszych lekarzy. I z 100 z liśnim stron przyjeżdżają. Z bardzo różnych stron. Mnie нужно говорить сюда или можно без микрофона? Записывать там будут, как правильнее? Можно без микрофона? Можно без. Dobra. Ja też? Эти врачи занимаются и традиционной, и нетрадиционной медициной. Лекарзе займуюся медициной традиционной и неконвенциональной. Я считаю, что это очень продвинутые врачи. Сон то лекарзе bardzo по просту światli. Для них важнее всего не их амбиции. Для них не są najważniejsze их амбиции. Их для них важно больной человек. Dla nich jest najważniejszy chory człowiek. Co można zrobić dla tego, żeby jego zrobić zdrowym? Co można zrobić po to, żeby ten człowiek po prostu stał się zdrowy? Используют все возможное. Robią wszystko, co można. Конференция была 10 дней. Konferencja była 10 dni. Każda strona przedstawiała 2-3 доклада. Każde państwo mówiło 2-3 wykłady. Było 300 wystąpień. Było 300 wystąpień. Potem były praktyczne zajęcia. Potem były zajęcia praktyczne. To było prosto taki podjem wewnętrzny. To było po prostu takie wewnętrzny podjem u mnie. Podniosłe. I u wszystkich lekarzy. I u wszystkich lekarzy. Потому что познали много нового. Dlatego że poznali bardzo wiele nowych rzeczy. I вот в чём новость. W czym, co nowego? У меня был один выклад по коллагену. U profesora był, jeden wykład o kolagenie. Я вам его обязательно расскажу.
opowie o tym wykładzie, powie ten wykład. On miał необыкновенный успех. Miał duży sukces. Почему? Dlaczego? Нестандартный подход. Нестандартное подходе. К решению проблемы с больным человеком. До подхода до хорошего человека. Все знают, что среди людей очень много больных с кишечником. Wszyscy wiedzą, że wśród ludzi jest bardzo wielu chorych z jelitami. Особенно много больных на кишечник большой, толстый. Jelito grube jest bardzo ważne i bardzo dużo ludzi na nie choruje. Tam u nas są mikroby. Tam są bakterie. Tam является основной мозг нашего тела. Там знайдується мозг нашего тела. Второй мозг. Другий мозг. После головного находится в грубой элите. Другий мозг, один мозг есть в голове, а другий в элите грубым. Потому что микробы, которые там живут, вырабатывают очень много нужных для мозга веществ. Бактерии, которые там się znajdują, wytwarzają bardzo wiele ważnych związków, substancji dla mózgu. Nie говоря уже, там вырабатываются витамины группы B. Wytwarzają się tam witaminy grupy B. I много, много чего другого. I bardzo, bardzo dużo, wiele innych rzeczy. My pijemy antybiotyki. Jemy antybiotyki. My kuszymy plachuju jedu. Jemy złe jedzenie. My nie mamy много stresa. Mamy stres. У нас, у многих, у каждого второго взрослого человека есть проблема с кишечником. У co drugiego dorosłego człowieka jest problem z jelitami. Но самое плохое, что у детей тоже появляются эти проблемы. Najgorsze jest to, że u dzieci także pojawiają się te problemy. Мы пьем много различных бактерий. Jemy wiele różnych bakterii. Для того, чтобы восстановить функцию кишечника. Żeby pomóc sobie. Но это работает очень слабо. Ale to wszystko działa bardzo słabo. И вот что было предложено. I co było powiedziane? Синдром раздраженного толстого кишечника. Syndrom podrażnionego jelita grubego. Является основным заболеванием этого участка тела. No, jest główną przyczyną chorób właśnie jelita grubego. Он воспаленный. Jest zapalony, czyli chory. И ничем нельзя снять это воспаление. I że nie wiadomo, jak wyjaśnić to. Очень трудно снять это воспаление. Zapalenie i trudno jest je wyleczyć. Что мы вначале сделали экспериментально, а потом получили результаты? Były robione eksperymenty i jakie były rezultaty tych eksperymentów? Мы взяли 50 человек. Wzięliśmy 50 ludzi. У которых есть воспаление грубого кишечника. Którzy mieli zapalenie jelita grubego. И начали вводить им коллаген в кишечник с помощью клизмы, левативы. И начали давать коллаген с помощью, за помощью левативы. Делается это очень просто. Роби се то бардзо просто. Вначале очистительная клизма. На початку очищание елит. Лучше содовая. Лепше, ніж сод. Najlepiej sodą. Для этого нужно на 800 миллилитров воды. На 80 миллилитров воды. 3 ложки соды. 3 łyżki sody. 800 миллилитров воды, 3 łyżki sody. Размешали. Размешать. И ввели. И влать. И задержать надо. И тримать. 15-30 минут. 20-30 минут. Трудно, знаю. Это говорит о том, что больной кишечник. Если трудно, то значит, что jelito chore. В нормальных условиях человек 800 миллилитров может задержать столько, сколько нужно. В нормальных выпадку человек здоровый может тримать то, как долго треба. Пока сам не захочет это все убрать. Jeśli sam zachce, to wtedy, znaczy będzie chciał, to wtedy może to wypuścić. Natomiast
если есть хоры, то не конечные. Главное, что вы сделали первую очистительную клизму. Найважнейше, что сделали первое очищение. Затем берем пол литра воды. Потом берем пол литра воды. Размешиваем там примерно 3 столовые ложки коллагена. 3 столовые ложки коллагена. Графита. Графита. Самого простого, но самого эффективного для нашего очень важного участка тела. Чили коллаген графит. На пол литра воды 3 ложки. Размешали. Графиту размешать. Вода не должна быть теплой. Вода комнатной температуры. Обычно. Обычно. И покоево, так. И ввели это с помощью элиты, ввели... И треба попросту сделать левативы, так? Левативы ввели этот коллаген. Чили найперв соде, потом коллаген. Теперь нужно задержать. Teraz trzeba wytrzymać. Коллаген всасывается в кишечнике, в слизистую, очень быстро. Коллаген вхваняется шибко в елита и шлюз, как бы. Ему нужно всего 10 минут. 10 минут то трва. Проводились соответствующие исследования. Весь ли коллаген всасывается через кишечник в кровь? И коллаген через елита достаёт ещё до крови. Справдзали. Эти исследования сегодня проводятся, и всё было доказано, что он всасывается за 10 минут полностью. Же по 60 минут коллаген вхваняется до крови. Конечно, там температура высокая. Там есть очень высокая температура. Коллаген распадается, цепочки его распадаются на олигопептиды. Коллаген распадается на олигопептиды. И они быстро всасываются. И вхваняются до крови. Но самое главное, эти пептиды начинают лечить саму слизистую кишечника. И что эти пептиды начинают лечить шлюз елита, стенки елита. Мы не знали, будет ли это так или нет. Не видели, чи то так будет, чи нет. Мы просто делали эксперимент. Это был просто эксперимент. 50 человек. 50 у всех сложное заболевание кишечника. Которые имели хоробы. Ничем не лечились. Ничем не могли вылечить ничем. Не могли еще ничем вылечить. Итак, через день мы делали эту процедуру. Через целый день. Через день. Каждый другой день. Так. Co drugi dzień był robiony ten eksperyment. 15 procedur. 15 procedur. I potem zrobili wszystkie исследования. I później były zrobione badania. Posiali mikroby, które były w kieszeczniku. Posiew. Aha, czyli był zrobiony posiew mikrobakterii, które były we krwi. И посмотрели с помощью трубки, что делается с кишечником. Ну и смотрели через микроскоп, что делается с елитами. Ну, с помощью колоноскопа. Так. Это была революция. Это была революция. 50 человек получили эффект. 50 людей имело эффекты. Чили 100%. 50 человек, то есть все 100% получили результат. Не поверили. Не уверили, очевидно. Мы повторили эксперимент. Эксперимент был повторен. Точно такой же результат. Чили так само, результаты были такие самые. Мы сделали у детей. Зробили мы теж у детей. Еще лучший результат. Результаты были еще лучше. Детям только дозу уменьшали. Только детям коллагена. Были давки коллагена уменьшали. В зависимости от возраста. В зависимости от веку. До 6 лет одну ложку. До 6 лет одну ложку. А старше 6 лет до 14 две ложки. От 6 до 14 лет две ложки. Но не пол литра, а всего лишь стакан. Не пол литра, только шклянка. Эффект был тот же самый. Эффекты были те самые. И эту
этот эксперимент мы докладывали в Индии. И этот эксперимент был показан в Индии. Лаборатория, которая проводила это исследование, находится в Великобритании, в Лондоне. Лабораторium, которое робило это бадание, знайдуєще в Англии, в Великобритании. Это было все зафиксировано. И то взято, было все удокументовано. И взято к практическому использованию. И попросту... Было застосовано в практике, было справдзоне. Вторая новость. Друга новость. Колвей движется дальше. Колвей идет далее. У нас появляются новые мысли. У нас появляются Если коллаген такой мощный, если коллаген есть так мощный, то мы должны ему помочь, чтобы он еще лучше работал в нашем теле. Мы должны ему помочь, чтобы он еще лучше działал в нашем теле. Для этого мы ищем все возможные пути, чтобы наше тело лучше вырабатывало собственный коллаген. И для того шукаем наилепших и разных дорог, по то, чтобы наше тело вытворяло коллаген и присваивало коллаген. Вытворяло свой коллаген. Да. Мы знаем, что коллаген работает в организме. Вемы, что коллаген працует в организме. Но в то же время я знаю, что среди дистрибьюторов, людей, которые принимают коллаген, wie, że wśród dystrybutorów, ludzi, którzy przyjmują kolagen, i tak, do środka, nie всегда jest rezultaty. Nie zawsze są rezultaty. Oni chcą больше результатов. Wszyscy chcą lepszych rezultatów, większych rezultatów. И мы хотим ответить на этот вопрос, почему не все имеют результаты. И мы хотим ответить на это питание, почему не мają лепших результатов. И мы находим эти пути. И знайдуємо, шукаємо и знайдуємо те дороги. Мы сегодня о них будем говорить. Dzisiaj będziemy o них mówić. Но находя пути, мы получаем новые возможности для того, чтобы еще лучше, допустим, иметь сапплименты дополнительные, чтобы они воздействовали вместе совместно с коллагеном. Шукаємо дорог. I znajdujemy suplementy, które lepiej i bardziej po prostu będą wspomagać kolagen i z nim współpracować. Tak, my wyszli na mocny superoksydant. Znaleźliśmy czy odkryliśmy mocny superantyoksydant. On dawno przymienia się w medycyńskiej praktyce. On dawno istnieje w praktyce medycznej. Он по всему свету применяется. И он известный в целом свете. Но мы тоже хотели бы его внедрить и применять у себя. Же мы хотели бы мы тоже его иметь у себя. И уже получено такое разрешение, и уже началось это движение. И началось это, и этот препарат уже у нас есть. Мы говорим об астаксантине. Мовимо о астаксантин. Просто для того, чтобы Bardzo запомнить, не ломайте язык. Ксантин. Мовьте попросту ксантин. Ксантина, и профессор тоже używa этого скруту, потому что говорит, что он есть. Астаксантин. Сложно. Сложный. Ксантин. Мовимо ксантина. Уникальнейший препарат. Препарат есть уникальный. Как антиоксидант. Как антиоксидант. Он сильнее витамина А. Есть сильнейший, чем витамина А. Витамина С. И витамина Е. И витамина Э. Во много десятков раз. Венцей, чем 10-кратно. Но самое главное. Есть наиважнейшее. Почему этот? Для чего то? Он
співпрацює з колагеном. Він співпрацює з колагеном, і то є найважніше. Я вам буду показувати этот рисунок здесь, і ви увидите, чому ксантин є унікальним препаратом для колагена. Буде рисунок, і професор покаже, чому він є так важливий і чому співпрацює, в який спосіб співпрацює з колагеном. Мы также знаем с вами, что в мире существует косметика на основе шелка. Wiemy też, że w świecie są kosmetyki na bazie jedwabiu. Шелка. Шелк. Jedwab. Понимаете, что произошло в Японии в 1930 году? Co się stało w Japonii w 1993 roku? 1930 roku. Там была фабрика по производству шелка. Была фабрика едвабью. И управляющий этой фабрикой любил ходить по помещениям и говорить с работниками. Властитель этой фабрики любил ходить по ней и разговаривать с работниками. Там в основном были женщины. Были главные кобеты. И он однажды спрашивал одну женщину и посмотрел на нее руки. Rozmawiał z kobietą, znaczy spojrzał na jej ręce. I on увидел, что у неё руки молодой женщины, хотя женщина была не очень молодая. I zobaczył, że ma ręce młodej kobiety, chociaż ona wcale młoda nie była. Szkoda, że tylko ręce. И у него пришло озарение, что это, наверное, шёлк что-то делает с руками. I zobaczył, że to jest szok, że coś się stało z rękami, że to na pewno jest zasługa jedwabiu. A teraz смотрите, co происходит z kolagenem, który ludzie, którzy wyrabatywają jego, w начале особенно это было, у них тоже руки были совершенно особенные. Że osoby, które pracowały z kolagenem, też miały piękne ręce. Młode. И так появилась косметика на основе шелка. И так się появили косметики на базе едвабю. Он стал, этот управляющим, стал миллионером. Он стал się миллионером. Он сделал вначале всего лишь мыло с шелком. Робил на początku мыдло с едвабем. И мыли руки, и получали великолепный эффект. Но мыли ręce и мели супер эффекты. Потом пошли дальше, потом и сегодня косметика с шелком, но является самой востребованной в мире. Косметика с едвабием и косметики с едвабием są bardzo, no, jedne z najlepszych na świecie. Мысль работает четко. Если японцы сделали хорошую косметику с шелком, но они не сделали ее с коллагеном. Jeśli zrobili super produkt z jedwabiem, ale nie zrobili go z kolagenem. Почему бы нам не объединить усилия пептидов, олигопептидов шелка с олигопептидами коллагена? Trzeba po prostu połączyć oligopeptydy z jedwabiu z oligopeptydami z kolagenem. Ну, немножко подумали, как это сейчас модно всякие там в бутылочках такие устраивать, ну типа, видите, красиво так, помышляли, так привлекательно. Пинкнего власне в такой бутылочке. Это делает аппарат. Же то роби аппарат. Но симпатично, хорошо. Симпатичный, ладный, пинкный. Значит, здесь что находится вот на этих веточках? Что еще найдует тут на этих? Пептиды и шелка и коллагена. Пептиды едвабию и коллагену. Но добавили немножко золота. Но хотели золото, особенно женщины. Ну, нате вам золото. Немножко молекул золота. Ну, нате вам. Ну, бог с ним. Попросту то золото. Мейте себе, пане, то золото. Любите золото, то себе мейте. Но основное, то здесь, пептиды коллагена. Найважнейшие сон пептиды коллагену. И олигопептиды шелка. И олигопептиды едвабию. Да, но для того, чтобы вы еще больше рассказывали. Żebyście еще красивее рассказывали. Еще лепее мувили. То давайте мы будем говорить, что здесь есть проколлаген. Że tu jest prokolagen, mówimy. Tropokolagen. Tropokolagen. И ателокологен. Аж три коллагена. Trzy kolageny
в одном препарате. Но что такое отелоколлаген, когда вас будут спрашивать? Что это отелоколлаген? А это, вас питать? Когда мы очищаем коллаген очень чисто от всех примесей. Если очищаем коллаген от всего. От других белков. От иных белок. От других аминокислот. От иных аминоквасов. И он будет очень чистый. И он будет тогда очень чистый. Это будет отелоколлаген. Это будет отелоколлаген. А если у нас просто, просто не цепочки коллагена, а просто, просто такие веточки пептидов, то это будет проколлаген. Если, если будут ланцухи? Да, коллагена просто. То тогда будет проколлаген, так? Это будет проколлаген. Проколлаген. Атропоколлаген. Атропоколлаген. Это когда они свернулись уже в цепочку. Когда еще ланцухи скрученные. Но фактически, друзья мои, фактически, здесь есть и цепочки есть. Тут есть и... И разрушенные ланцушки, цепочки. И разорванные ланцушки. И самое главное, есть очень качественный эстетический коллаген. Есть самый наичистший коллаген. Очень очищенный, очень очищенный. Наиболее очищенный. И вот он с пептидами шелка. И он с пептидами едвабью. Делает очень много для того, чтобы объединить друг другу усилия. На тебе такие. И просто помогают себе очень, засиляются пептиды коллагену и... Ну а что делает золото тогда? А что делает золото? Золото всегда было помпой. Золото завше было помпой. А он помогает в эти цепочки, эти пептиды коллагена в нашу кожу внедрить быстрее. Просто помогает вбивать те всякие вещи в нашу скуру. Вместе с пептидами шелка. Разом с пептидами едвабью. Как вы думаете, что произойдет, если эти цепочки, аминокислоты и пептиды коллагена и шелка накопятся в нашей коже? Что как будет? Как мыслите, что се будет делать, если пептиды коллагена и едвабью будем вклепывать, чи накладывать на нашу скуру? Что се будет делать? Правильно вы думаете, я отвечу за вас. Первое. Сами пептиды могут давать информацию к строительству нового коллагена фибробластам. Пептиды дают информацию до фибробластов, чтобы творили новый коллаген, значит наш коллаген. Это так называемые регуляторные пептиды. Так называемые пептиды, которые са регуляторами. Биомиметические пептиды. Биомиметические пептиды. Биомиметические пептиды. Так. То значит, что то значит? Вот, а? Ну, такие пептиды. А, такие пептиды. Так. Ну, никто их особо не видел, но так никто вот назвали. Не видел, ну, назвали. Но так они дают какую-то информацию фибробластам, чтобы фибробласты начинали строить собственный коллаген. Чтобы наши фибробласты продуковали наш коллаген. То о том все учились с небесных течек, кто читал. Но самое главное не в этом. Наиважнейшее не это не есть. Смотрите, у нас появляется депо или склад молекул и коллагена, и молекул аминокислот шелка. Склад. Появляется склад. Склад молекул. Молекул. И коллагена. И коллагену, и молекул шелка. Это аминокислоты. То есть организм может использовать их для строительства своего собственного коллагена. Ага, чили организм может присваивать их до вытворения своего własного коллагена. И это очень важно. И то есть очень важно. Значит, на этот коллаген даже не нужно воды. До этого коллагена не есть. Его можно вода. Использовать без воды. Можно его накладывать без воды. Но все равно лучше с водой. Лепей с водой, однако. Но некоторые говорят, ну, как у цыгане он же как блестит, цыганов, же золото. И же золотый. Але то для пань, напевно, файне. Для панов некоторых тоже. Но оно быстро вклепывается и уходит. Шибко се вхваня. Очень быстро. Очень быстро. Бардзо шибко се вхваня.
И этот колор попросту зника. Да, и кожа встает, ну действительно, как шелковая. И скура стаящая фактически, как едваб. Можно вбить себе одну банку за один день? Можно себе вклепать одну упаковку. Можно каждый день бить эти банки? Можно цудень в целом. Целое упаковывание. А утром просыпаться с набрякшими глазами. И рано... С веками, да. С обжимками. Да. С опять с морщинами. С морщками, знов. С пятнами. С плавами. Но некоторым помогает. Некоторым помогает. Особенно, когда тебе 18. Как маш 18 лет. Ты имеешь хорошее настроение. У тебя все нормально, вся жизнь впереди. Всё есть окей, маш добрый настрой. А когда тебе за 30? Если маш 60 лет. То у тебя не все всегда получается только с одним этим. Же не всё все выходит с тем. Значит, что-то еще нужно дополнительно. I znaczy się, że to nie jest wszystko i coś jeszcze trzeba z tym zrobić. Поэтому, dlatego, продолжая вторую новость, продолжая вторую новость, nie третью jeszcze, вторую новость. Nowa, znaczy druga nowość, tak. Решили сделать следующее. Постановили, чтобы помочь нашему организму еще больше. Дальше помочь. Чтобы помочь своему организму. Мы все с вами знаем, что в продуктах питания, в капусте, в яблоках мало витаминов. Że w produktach, w warzywach, owocach jest mało witamin. Wszyscy o tym wiemy. Ich tam chronicznie nie chwataje из-за того, что земля уже бедная. Ziemia jest uboga. Нам нужны дополнительные высококлассные витамины. Нам są potrzebne витамины высокой классы. Колвей взял на себя обязательство сделать такой, такой комплексный витамин. Колвей взял на себе зробение таких попросту витамин высоковартощевых. И сделал их аж 4. И сделал их 4. D2. D2. D3. D3. Витамин К. Витамина К. К3. К3. К2. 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 К2 и К3. И К3. Да, уже К3 уже есть. К2, вот. К3. И витамин А, витамин Витамины Е. Витамина А и витамина Э. Д. Д. К. К. А. А. Только А в виде... каротина, но всех форм каротинов, их 5 форм каротинов. В 5 формах каротинов. Вот это важно. И токотриенол, витамин Е. Не просто витамин Е, а токотриенол. Это несколько больше, чем витамин Е. И витамина Э? Токотриенол больше, чем витамин Е. Витамина Потому что много Э? Форм витамина Е. W innej postaci, w jakiejś specjalnej postaci, która jest lepsza niż normalna witamina E. No i żeby te witaminy хорошо u nas w kieszeczniku wsasywались? I żeby te witaminy dobrze się wchłaniały w naszych jelitach? Решили ввести гриб, восточный гриб рейши. Гриб рейши. Grzyb rejszy. Или шиитаке. A grzyb шиитаке. Тогда они между собой сотрудничают. Же współpracują między sobą. И он лучше в нашем организме работает. И лепiej działa w naszym organizmie. Это будет революционный витамин. И то będzie witamina rewolucyjna. И для детей. И для детей. И для беременных. И для людей разного возраста. И для людей różnego wieku. Но Колвей идет еще дальше. Комплекс витамин. Комплекс, так. Колвей идет еще далее. И еще дальше идет. Решили сделать, решили, и это будет быстро в этом году. То będzie jeszcze w tym roku. Великолепный сорбент. Сорбент. Сорбент для элиты. Сорбент
la elit. Сорбент, который нету аналогичного в мире. Нема подобного на свете. Сорбент, который имеет особую структуру, сорбент, что это? Структуру геометрического тетраэдра. Абсорбент. Чили тен. Да. Абсорбент, наилепший на свете. Он имеет в своей структуре основные микро- и макроэлементы. Ма в своей структуре микро- и макроэлементы. Они заключены в капсулу. Которые сам замкнены. Самого сорбента. И когда они попадают к нам в кишечник. И когда достаются до елит. Минералы уходят. Минералы, и мы их всасываем. Минералы вхоняем мы. А вместо этого в этот сорбент поступают плохие вещества, слизь, злые вещи, различные токсины. То есть, чили антиоксидант, то попросту. Не совсем антиоксидант. Не до конца. Абсорбент попросту. Абсорбент. Będzie absorbował wszystko to, co u nas złe, a dawał nam dobre. Czyli będzie się wymieniał. Когда он появится, и вы его один раз попробуете, вы увидите, что это потрясающая вещь. Czyli po prostu będą się działy niesamowite Многие rzeczy. Люди оживут. Люди ожиют. Дети Идеально. Очень хорошо. Дети очень хорошо. Będą... Дети начинают по-другому кушать. Będą inaczej jeść. Развиваться, мыслить начинают по-другому. Będą inaczej myśleć. Это действительно так. По просто będzie się tak działo. Вы сами увидите. Я не обманываю. Я с этим сорбентом работаю уже 10 лет. 10 лет працую уже с этим абсорбентом и сами zobaczycie, co się będzie działo. Потрясающая вещь. По просто niesamowita rzecz. И наконец третья. Наконец третья. Новость. Новость. Третья новость. Для того, чтобы все технологии сегодняшнего Калвея, по то, чтобы все технологии, которые называются анти-эйдж, которые еще называют анти-эйдж технологии, мы могли объединить в какой-то источник, чтобы мы могли источник знаний, собрать то в одно книгу, например, например, книжку. Мы выложим все это в интернете. Wszystko będzie w internecie. I każdy z was сможет воспользоваться, чтобы эти знания и себе получить и другим рассказать. Pokazywać to innym i sam się tym zajmować. Этим знанием является 7 золотых ключей биологического возраста. 7 złotych kluczy biologicznego życia. То есть фактически это практика восстановления собственного коллагена. Czyli практика застосования коллагену натурального до будовы своего коллагена, своего коллагена. Так. Практика отбудовывания своего własного коллагена. Вы прекрасно понимаете, что сколько бы мы капсул коллагена не пили, или бы мы капсулы коллагена не брали, этот коллаген не будет работать за наш коллаген собственный. Не będzie он pracował за наш коллаген. Не застąpi он нашего натурального коллагена. Поэтому наша задача другая. Дать возможность построиться своему коллагену вовремя. Że нашим заданием есть помочь нашему коллагенови. И это самое главное, самое важное. Если каждый из вас поймет и разберется в простых истинах, и каждый попросту мусит сам зрозуметь то, и если то зрозуме, и если он будет применять эти истины для себя и своих близких, если будет то стосовал для себя и для своих близких, мы сможем изменить свое тело, можем изменить свое тело, сделать его моложе. Sprawić, żeby było młodsze, стройнее, zdrowsze, sprawniejsze. My сможем медленно стареть. Możemy się wolniej starzeć. I u nas nie będzie основных болезней, которые убивают сегодня людей. I nie będzie chorób, które w tej chwili zabijają ludzi. 80% людей каждый день идут на кладбище. 80% ludzi на цвинтер. I z każdego dnia umiera, idzie na cmentarz.
с завалом, ударом и раком. Удары и рака. Это конечный аккорд, аккорд того, что мы заслужили. Попросту есть то, мамы то, что заслужили. Есть то попросту организм дякует нам за то, что робили. Как мы вели со своим телом, так и получили, что хотели. То, что робим со своим телом, попросту достаем. Можно не болеть ни ударом, ни завалом, ни раком. Ни на завал, ни на удары, ни на рака. Можно иметь стройное, здоровое тело. Можно иметь попросту здоровое тело. Но для этого нужно иметь знания. Попросту треба ведеть, как то робить. И мотивацию для каждого. И мотивации. Я, например, когда веду прием, Я, когда принимаю пациентов, я делаю им следующую мотивацию. Даю им мотивацию. Но что? Пришло грязное, вонючее человеческое мясо. Пришло. Шмердзонце, брудное тело, человече тело, мясо. Что? Плохо тебе? Жлечи? Говорит, да, плохо. Так, жле. Будет еще хуже. Будет еще хуже, не przejmuйся. Ты что думаешь, я тебе дам таблетку? Мислишь, что тебе дам таблетку? Ты ее возьмешь? Возьмешь ее? И будешь уже здоровый. Ты будешь уже здоровый? Не будет так. Не будет так. Поэтому приходится говорить ему правду. Dlatego musi mówić mu prawdę. Что если ты не познаешь простые природные истины, ты не будешь никогда здоровым. Если не поймешь прав простых засад, попросту не будешь здоровым. Медицина не может сделать нас здоровыми. Медицина не имеет возможности, чтобы мы стали здоровыми. Она может помочь при острых заболеваниях. Может помочь при острых хоробах. Но вылечить нас никогда не сможет. Вылечить нас не до рады. Мы сами себя можем вылечить. Можем еще вылечить сами. Я примерно представляю себя так, человека, у которого давление высокое. Выображаю себе человека, который имеет высокое бардзо ciśnienie. Боли в сердце. Боли в сердце. Вздутый живот. Вздутый желудок. Болят суставы. Болонцы ставы. Плохой характер, депрессия. Злый характер, депрессия. Этот человек сидит на ящике. Тен человек сидит на ящике. В фотелу, чи на скрыне. На улице. На улице. И просит подаяние. Дайте копеечку. Дайте копеечку. У меня плохое здоровье. У меня зле себя чуе. А ему дают. Таблеточку, один врач, таблеточку, другой врач, третий скальпелем что-то режет. Некоторые скальпелем что-то вытинают. Он с этого ящика ушел, там где-то побыл и опять приходит на этот ящик и опять просит таблетки. То есть целый час жебрал таблетки, подаяние, лекарства. Жебрикуя. Жебже. А он сидит. Он сидит, ничего не делает. Все, что там есть для него, все находится в этом ящике. Все, что сейчас найдет в этой возьми скрыне. Возьми с этого ящика все, что нужно, сделай себе, и ты будешь здоровый. И ты ни у кого ничего просить не будешь. Все находится в этом ящике. Все, что сейчас найдет там в скрыне, и попросту вещь то с этой скрыни, зужи, чи зруб что-то с тем, и тогда не будешь хоровать. И мы открываем этот ящик. Открываем эту скрыню. И видим, что там находится. Что там еще найдуе? Вот так мы стареем. Так еще стареем. Вот так у нас в молодом возрасте коллагена 80%. В молодом веку коллагену мамы 80% в скуже. А потом уже 75%. Потом 75%. А потом 30 лет уже 55%. Потом 30 лет уже только 55%. Как а мамы потом 50 уже... лет, то только 35. Да. А потом все меньше, а меньше, потом раз меньше, меньше, меньше. И уже совсем мало. И потом нацментаж. То же самое делается с гиалуроновой кислотой. Мы в основном состоим из соединительной ткани. Мы в основном состоим из коллагена. Tkanka łączna. Składamy się z tkanki łącznej.
Основное там коллаген. Какой коллаген у нас? Який у нас такой коллаген, и наш возраст. Так и наш век. И есть простые вещи, которые каждый из вас может для себя оценить. Сон, простые способы, когда можем это оценить. Сколько у меня биологического возраста? И який есть мой век биологичный? Как я быстро постарел? Как я ще шибко застаралась? Может, у меня есть такие болезни, о которых ни я не знаю, ни мой лечащий врач? Может, есть такие хоробы, о которых ни я не знаю, ни лечащий мне лекарь? Они появятся, но потом. Появятся, но потом. Но будет уже поздно. Но это уже будет запоздно. Для этого... Чтобы просто узнать о себе, чтобы... нужно заполнить некую анкету. Треба, чтобы się о tym przekonać, треба będzie выполнить анкету. Мы проведем такое маленькое анкетирование. Zrobimy taką małą ankietę. Есть три лошади в анкете. Są trzy... По здоровью. Trzy konie w ankiecie, które mówią o naszym zdrowiu. Если эти лошади запряхти в телегу, если те кони запшонс до запшенгу, и если одна, любая из них будет спотыкаться, телега не поедет. Если одна из них будет, ну, потыкать и будет слаба, то карета не поедет. Поэтому все три лошади важны. Wszystkie trzy te konie są ważne. И не важно, кто из них главная, кто не главная. И nie ma tak, że jedna z nich jest, jeden z nich jest najważniejszy, a inny nie. Po prostu wszystkie są tak samo ważne. Мы должны с вами знать, в каком состоянии находится наша шустка. Trzeba wiedzieć, w jakim stanie znajduje się nasza trzustka. Потому что шустка является очень важным органом. Шустка есть bardzo ważnym, najważniejszym organem. Она управляет сахаром в нашем организме. Ona zarządza cukrem w naszym organizmie. А сахар является очень важным материалом для энергии и для мозга. А цукер jest bardzo ważnym materiałem dla energii i dla mózgu. Вторая лошадь очень важная. Друга, это щитовидная железа, это гормоны. Друга то тарчица. Она управляет всем, что является жировой тканью. Wszystkim, чем зажонза тканком тлущовым. И третья лошадь. И третья плащизна, третий конь. Это то, что находится у нас в кишечнике. Сколько хороших микробов? Ile pozytywnych bakterii znajduje się w naszych jelitach, czyli nasze jelita. А теперь каждый из вас. Каждый из вас teraz. Сделает очень маленькое такое изучение своего тела. Będzie sprawdzał w jakiej kondycji jest ciało każdego z was. По этим трем лошадям. По тих, значит, według тих трьох органів. Я ставлю вопрос. Професор постави питання. Ви собі пишете единичку, якщо у вас це є. Якщо той проблем, о котором буде мова, є у вас, то пишете собі єдиночку. А якщо у вас нету? А якщо не? Нолик. Пишете zero. І później będziemy podliczać i będziemy sprawdzać, в яким стані є наші організми. І так, по шустці. Перша лошадь шустка. Перша шустка. Вопрос перший. Питання перше. Коли ви покушали? Перепрошую, Сергій, моментик, може ще картки? Всі мають картки, długopisy і приготувати собі більші карточки, бо тих питань буде трохи. Також така мала карточка, то напевно буде замало. А вы можете не писать все вопросы. Вы можете ставить 1, 2, 3, 4. Писать себе по просто 1, 2, 3. Значит, 1 или 0 по колеи. Мне важно, чтобы из всех этих вопросов. Важно, чтобы из этих всех питаний. Вы обратили внимание на те, которые делают больным наше тело. Чтобы обратить внимание на то, что делает, что наше тело есть хоре. Они повторяются и в одном, и во втором, и в третьем. И в другом, и в третьем органе. Но для меня важно, чтобы вы поняли симптомы болезни многих. Чтобы вы просто познали симптомы хоруб. Тогда вам будет легче себя слушать. Będzie lżej wam siebie słyszeć.
Итак, вопрос первый. Питание первое. Когда вы поели еду, как съедлище, чувствуете ли вы себя сонливым после еды? Чуете сенни? У вас слабость появилась после еды. Слабость по еденню, сонность. В норме, в хорошем теле не должно быть после еды никакой слабости. В добром теле, в здоровом теле не повинно быть жадной. Если есть слабость, то пишем один. Один. Если нет, то пишем зеро. Зеро. Второй вопрос. Другое питание. Склонны ли вы к перееданию еды? Много еды съесть? Можете ли вы съесть много еды? Хочете ли вы кушать много еды? Чи маєте таку потребу, щоб їсти дуже багато їдення? Чи любите їсти дуже? Якщо то єдинка, а якщо не, то зеро. Дальше, третій вопрос. Третій. У вас є постоянно чувство голода. Вы всегда хотите кушать. Чувствуете голоду и целый час хотели бы есть. Вы не можете контролировать это. Не контролируете этого. Естесте попросту целый час голодны. Если так, то один, если не, то зеро. Дальше. Дальше. Чувствуете ли вы тягу к сладкому? Хотите кушать сладкую еду? Хочется сладкого. Po prostu, czy dzieje się to często, czy nie? Jeśli bardzo często, to jedynkę, jeśli nie, to zero. Дальше. Dalej. Jeśli u was wzdutie żywota. Jeśli macie wzdęcia żołądka. Nakapliwające gazy tam. Gazy się po prostu tworzą. Zatem. Есть ли у вас утром сухость во рту? Рано в устах есть сухо. Чувствуете ли, следующий вопрос, чувствуете ли вы хроническую усталость? Вы все время усталы. Если есть хронично все зменчены, время нету энергии. Вы устаете питание. Быстро. Если хронично есть зменчены и чуете еще зменчены. Есть ли у вас аллергия на какие-то продукты питания, если неважно на какие, на любые продукты питания. Как не ма, то зеро, а как ответ есть на так, то единка. Если у вас состояние, периодически состояние депрессии, вы плохо себя чувствуете, вы никого не хотите видеть, знать. Если у вас депрессия, не хотите никого видеть. Если у вас повышенная масса тела. Если маете подвышенную массу тела. Если у женщин нарушение цикла. Если у кобет нарушение циклу месячного. Или ранний климакс. Климактериум пониже 40 лет. Раньше 40 лет. Раньше 40 лет климакс, то единичку. Если нету, зеро. Есть ли у вас какие-либо заболевания или печени, или желчного Если пузыря? Если знаете о том, что маете какие-то хоробы вонтровые, желудка, чворечка желчевого, элиты, елит, любые, неважно какие. Пишем единка. Если не знаете о том, неважно какие. Если у вас болезнь сердца, если вы чувствуете, сердца, что с сердцем не все в порядке. Видите, что с сердцем что-то не в порядке, zero. Вписываем один. Один. Или если нет, то зеро. Если у вас повышенное давление. Если у вас есть подвышенное ciśnienie. Неважно. Что значит подвышенное? Больше 135 верхнее и больше. 135. 85 если выше, чем 135 нижний. На 85. 135, 85. Тогда пишем единку. Если нет, то зеро. Можете ли вы легко похудеть? Если можете легко похудеть. Чи можете шибко схуднуть, чи не? Тогда ставите если зеро. Если можете шибко схуднуть. Если нет, вы не можете схуднуть. То если не можете схуднуть, вы хотите один, бы а если не сбросить 5
или 2 килограмма, но не можете. Же хотите схуднуть и не можете, тогда пишем единку. Если маете, не маете проблему с худнением, как хотите, то тогда 0. Если у вас проблемная кожа, сухая. Если маете проблематичную сухую скуру, пишете 1. Если у вас проблемы с волосами. Если маете проблемы с волосами, то значит выпадают. Если у вас проблемы с ногтями. Если маете проблемы с пазнутями. Они ломкие. Ломятся, се ломят. Они имеют пятна. Мają плямы. Всякие бороздки. Ровки. Итак, мы имеем с вами около 20 вопросов. Мамы около 20 питань. 18, 18, да, если питань. Быть точным. Совершенно верно. Теперь прошу себе полечить каждый, или ма пунктов. Если больше 12. Если больше, чем 12. То ангельский оршак. То у вас есть проблемная шустка. С шустком. Если маете выник повыше 12, то значит, что маете проблем с шустком. Она на грани срыва. Она есть просто на границе. Вы можете в ближайшем будущем можете, иметь проблемы. Можете в найближшем часе иметь проблем поважный. Это первая ложка. То есть первый пункт, первый конь. Второй конь. Другий конь. Торчица. Торчица. Очень важная. Бардзо важна. Питань есть дużo więcej, ostrzegam. Первое. Первое питание. Пониженная температура тела. Если у вас если низкая температура. Если маете за низкую температуру тела, чили меньше 36,6. Если маете меньшую, то единка. Если маете такую самую или высшую, то 0. Если у вас повышенная температура тела, если подвышена температура, вы чувствуете, тела, что у вас всегда тело горячее, же чуете, же вciąż macie podwyższoną temperaturę? To jest drugie pytanie. Drugie, да. Tak. Вы tak. Чувствуете? Czy czują, czy podwyższona temperatura? Чувствуете, czy только чувствуете, czujecie. Не термометр. Nie termometr, вы чувствуете холод. В своем теле. Если чуете зимно. Или вы чувствуете много жара в своем теле. Горонцо. Не нужно мерить. Температуру мерить нужно правильно утром. Рано температуру утром. Треба мерить добре, чили рано. Когда еще не встали с постели. Если еще не встали с ложка. Вы ставите градусник. Вкладываете термометр. И меряете температуру. И мерите температуру. Это будет самая правильная температура. Тогда только есть справедливая температура. И она должна равняться 36,6. Повинна быть 36,6. Не выше. Не выше, не ниже. Туда. И не ниже. 36,6 у нормального человека у должна здорового, быть температура нормального утром. Человека. Когда он встал. Если встал. И уже начинает двигаться. У него может быть разная ходить, температура. Температура может быть 36,4 у одних. 36,4 опустилась, а у других она поднялась. А у иных еще подвыше. А если вы такие умные. Если разум, и берете три склянки. Выпьете три склянки. Горячей воды. Горячей воды. И утром все три склянки горячей воды выпиваете. И рано выпьете эти три склянки горячей воды. Браво. Вы в организме сделали то, что не делают гормоны. Сделали в организме то, чего не делают гормоны. Почечные гормоны. Потому что они еще спят. Бо гормоны еще спят. Вы дали выброс в организме многих гормонов, и вы уже начали двигаться. Не кофе. Не кава. Не черный чай. Не черная гербата. А горячая вода. Только горячая вода. Три шланги. Горячая вода. Вы слышите меня? Еще раз. Горячая вода. Горячая вода. Что такое горячая вода? Та вода, которая выше температуры нашего тела. Температура. Сколько? Вода горячая, то та, которая 39, выше, чем температура нашего тела. 39, 40, 41, 42. Чили не вжонтек. Только выше, чем 36,6. Это есть горячая вода.
To jest gorąca woda, według profesora. Для некоторых три чашки много. Для некоторых не могут три чашки пить. Одну чашку. Достаточно одной, если не могут больше. Через месяц вы будете хотеть пить уже две чашки. За месяц будете хотели уже пить две шклянки. А потом выйдете на три. А позже дойдете до трех. Это самый лучший вариант для того, чтобы бесплатно. То есть наилучший вариант, чтобы бесплатно из этого ящика, на котором вы сидите, достать этой скрынки мощное лекарство. Чтобы достать супер лекарство. А если, да. А если вы еще идете дальше? Если идете далее. И у вас есть настроение, и вы берете чайную ложечку от гербаты соды. И берете ложечку от гербаты соды. Насыпаете в эти три шклянки воды. Насыпите в те три шклянки воды. Перемешиваете. Перемешаете. И ее вообще не слышно. И попросту вы не чуете. Не чуть, ну бо не чуть. Одна ложка Одна на все три. На все три. Или одна ложка на одну склянку. Або одна ложка на одну шклянку. Або ложечка, одна ложечка от гербаты. Або на те три шклянки, або попросту одну ложечку до гербаты в ту одну шклянку. Ваше право. Как вы хотите, так и действуйте. Зробьте так, как хотите. Лепи три шклянки горячей воды и одна ложечка от гербаты соды. Лепи три шклянки воды и одна ложечка от гербаты. Это потрясающее лекарство. Это что нужно нашему коллагену. Бардзо добре лекарство, которое есть потребное нашему коллагену. А потом можете пить колвиту. А потом можете есть колвиту. Она будет по-другому работать. Будет działała lepiej. А потом будете пить колоцина. Потом будете есть колоцина. Коламид. Коламид. Омега-3. Омега-3. И все. И вы уже получили зарядку. Еще витамина С. Вы еще ничего не сделали для своего тела, но оно уже еще начало работать. Еще не для своего тела, а оно уже начинает работать. Слава Колвею. Так, слава Колвею. Друзья. Приятели. Дальше питання. Увеличение веса. Есть ли у вас увеличение веса? Если увеличивается ваша повышенная масса тела, то есть если jesteście macie nadwagę. Или вы имеете мало тела. Если lub jeśli macie za mało ciała, то do mnie? No. No. Ни за кого конкретно не говорим. Так, не мови о никаком конкретном. Все вы красивые, молодые, так, изящные. Так, молоди, пенькни. Вы легко поднимаете ноги. Так, легко вы приседаете, все вы делаете. Всё робим. У вас прекрасная кожа. Мамы пшепенькнул скуры. А вы отвечаете на эти вопросы за того человека, который там сидит так дома, ничего не делает. Питания выполняем за того человека, который сидит на скринце и ничего не делает. Nadwaga jeden, niedowaga to drugi. Następny punkt. Teraz będzie które pytanie? Piąty. Tak. Дальше. Если у вас слизь скапливается ли слизь в вашем теле? Если macie dużo śluzu, czyli na przykład w nosie macie nos cały czas zaśluzowany, macie i dużo śluzu. Вы утром не можете откашлять эту слизь, все время Рано ее много. Не можете много. На przykład odkasłać śluzu. Но слизь может идти не только отсюда. Może iść nie tylko z nosa. А слизь может идти отсюда. Może iść z tyłu, czyli odbytem. И albo так, и так. Может слизь идти как угодно. Шлюз może Но iść это там, тоже слизь. To jest też śluz. Так что, если у вас есть скопление слизи, вы ее чувствуете, а каждый человек чувствует. Если обмануть себя очень трудно. Macie za dużo śluzu, то вы о том wiecie и не oszukujcie się, bo каждый человек о том wie. И wiecie to dla siebie po prostu. А если у вас следующий вопрос? Kolejne pytanie. Хрипы в горле. Если macie хрипы в горле. Вы все время делаете так. Robicie. Это очень важный симптом. To jest bardzo ważny symptom dla tarczycy. Если у вас холодные ноги. Если macie zimne nogi. Или руки. Albo ręce, to ja.
То есть одно питание. Ренце и ноги, то есть одно питание. Один вопрос. Холодные конечности. Горонце, или руки, горонце, или ноги, значит, или все вместе. Луп, стопы, луп, двони. Дальше. Да. Если у вас плохо работает кишечник, запарча. Если мате запарча. Если у вас отечность век. Здесь отекают веки. Опухненте по веки. И глаза все время закрываются. И очи все замыкают. Особенно утром. Рано, щегольно. Если у вас сухость во рту. Если мате сухость в устах. Дальше. Если у вас повышенная чувствительность к жаре или к холоду. Когда сильно жарко, плохо. Когда сильно холодно, плохо. Если мате учуте так, же або надвражливость на тепло луп на зимно. Если есть горонцо, то вам есть зле. Если есть зимно за хвилю, то тоже вам есть зле. Или так, или так. И то торчится. Только в одном случае много гормонов здесь. Że i to jest tarczyca. W jednym przypadku to jest za dużo hormonów, a w drugim przypadku jest za mało hormonów. Дальше. Если у вас отечные лодыжки, здесь отечность. Если macie spuchnięte stopy, stopy к вечеру. Wieczorem. Тот, кто носит носки, всегда может определить. Резинки здесь отпечатываются. Если ktoś nosi skarpetki, to po prostu robią się obważanki. Что? А если только летом? Если когда? Только летом. Неважно, не имеет значения. Это единица, это показатель. В норме не должно этого быть. Если в норме, то не повинно этого быть нигде. Дальше. Если у вас увеличенные лимфоузлы? Если мате повеньшенные вензлы хвонные. Тут. Кто не определяет, когда у человека увеличенные узлы, он всегда найдет свой узел. Всегда найдет. Завше, если ктось ма повеньшенные вензлы, завше и знайде. А если нет, то навед не ве, что ма вензлы. Он там иногда появляется, зуб болит, появится лимфоузел, но он пройдет. Дальше. Когда у вас лицо такое одутловатое, пастозное лицо. Опухненто тварь. Да, опухненто лицо. Если лицо. Мать тварь опухненто. Утром пухнет лицо. Рано. Может вечером. Может вечером. Неважно, оно не важно. Опухшее. Если пухнет вам тварь. Когда у вас, следующий вопрос, плохо усваиваются какие-либо продукты или молочные, если или мясо, или яйка. Продукты, чи то млечные, czy mięsne, czy jajko. Jeśli macie po prostu alergię na te produkty, to piszemy wtedy jedynkę. У некоторых людей при заболеваниях tarczycy слабая левая рука. Jeśli ktoś z was ma słabą lewą rękę. Вот слабая левая рука. Вот jeśli ktoś ma słabą problem z lewą ręką, to wtedy pisze jedynkę. Jeśli nie, to zero. Jeśli u was boli w mięśniach. Jeśli macie bóle mięśni. То есть болят мышцы. Вот вы чувствуете не каждый день, не раз в неделю, раз в тыгодню, но болят мышцы. Але болом. В норме не должно такого быть. Не повинно так быть что-то такого. Или боли в суставах. Это следующий вопрос. Боли Następne в суставах. Питание, боли неважно в суставах. Каких. Неважно в каких. Которые появляются. Которые еще появляются попросту. Особенно это отдельный вопрос. При заболеваниях тарчицы боли в кистях появляются. Następne pytanie, боли в ставах. В кистях, кистях, вот здесь, вот здесь. В рынках. Угу. Да, вот здесь пальцах. Появляются боли. В дуонях. Боли дуони. А не менее пальцев, пальцы не мы. Не мамы чуча в пальцах. Это еще один вопрос. Это характерный для торчицы. Брак чуча и дрентвение пальцев. Многие, у кого проблема с торчицей, чувствуют, что здесь что-то давит. Сдавливает шею. Давление тут. Учуче душности, душения. У других боли вот здесь под ребрами. Боль под жебрами.
справа или слева не имеет справа, значения. Вот здесь страна, постоянно ой, боли, вот здесь, где ребра, он надавливает, а ему болит. Жебра. Болит. Вот здесь надавливает и болит. В норме не должно болеть. Но вот этот симптом поразительно четко отражает, что с щитовидной, что с торчицей. Смотрите. Если постучать вот так, сильно постучать. Если постукаем себе мощно. У многих здесь больно. У некоторых больно, у многих болит. Если не болит, если не болит, то но если болит, это уже серьезно. Если болит, то уже грудь. Боли в грудь, здесь грудина. Если только бить. Не так, можно давить тоже больно. Можно так. Но здесь притискать. Боль, то очень если важно. Если болит, то есть важно. Важно. Czy to było też kolejne pytanie? To był kolejny вопрос? Это да, это вопрос. Это был вопрос. Да. To było pytanie. Дальше. Ломкие ногти. Ломиące paznokcie. Это отдельный вопрос. То есть отдельное питание. А если на ногтях есть бороздки? Если są бруzdy на пальцах, то есть też отдельное питание. Это отдельный вопрос. Отдельное питание. Ногти растут медленно. Ногти растут медленно. Если пазногти росну вольно. Это отдельный вопрос. Отдельное питание. И, наконец, белые пятна на если ногтях. Если белые пламы на пазногтях, то тоже отдельное питание. У кобет не видать, не? Но когда сняли лак, если всегда видно. Если снимем лакер, то видать, нестеты. Чаще всего это недостаток цинка. Найчастіше це недостаток цинку. Многие говорят кальцій, не совсем так. Мовили, все-таки це більше недостаток цинку в організмі. Найчастіше це недостаток цинку в організмі. Дальше. Да, это отдельные вопросы, отдельно. Это пятна. Бороздки это кишечник, проблема с элитой. Это проблем с вонтробом, с элитами. Нужно дифференцировать. Но во всех этих вещах участвует щитовидная железа, потому что она контролирует кальций в организме. Что во всех этих случаях тарчица важна, бо она вытворяет вапн в организме. Следующий вопрос. Колейное питание. Есть проблема в ушах какая-то? Если мамте проблемы с ушами. Чешется там что-то ползает там, но есть какой-то дискомфорт в ушах. Какой дискомфорт в ушах, если есть? Тут что-то, то есть колейное питание. До врача идут, а там ничего нету. Że idziecie do lekarza, sprawdzacie, czy coś tam jest w uszach, nic nie ma, a wy czujecie, że coś jest nie tak. Дальше. Жжение в глазах. Следующий вопрос. Жжение в глазах. Жжет глаза. Пеką oczy. Пекут. Если пеką oczy. Пекут глаза. Непонятно почему, но вот пекут dlaczego. Глаза. Ищите здесь to проблему. To jest też problem z tarczycą. Сухие волосы. Если мамы сухие волосы. Один вопрос. Выпадение, много волос выпадает. Выпадаем второй волосы. Вопрос. Наступное питание. И выпадение ресниц. И выпадание женс. Не бровей. Не брови, только а женс. А ресниц. Вы чувствуете, что ресницы стали редкими? Же женсы сейчас. Ищите проблему здесь. Если женсы становятся редкими, то мамы проблемы с тарчицей. Нарушение ритма сердца. Или часто. Аритмия сердца. Чи по просто сердце часто нам бьет мощно. Или медленно. Люб поволі. Медленно. И по просто то чуємо, бо если того не чуємо, но то пишемо zero. Депресія. Колейний пункт. Чи часто лапємо доли. Усталость. Усталчив, змечений. Чоловік є цілий час змечений. Следующий вопрос. Забывать став. Часто починаєте запоминати. То ще СКС називає. Утром слабий. Отстає і утром слабий. Рано встаємо і вже стаємо слабі. Так, слабі, змечений. Утром особливо, утром. Це окремий вопрос. Рано. Апатія. Апатія. Но ничего не интересует, ничего не интересно. Апатия, то есть колейное питание.
беспокойный, что-то внутри, какой-то все время его беспокоит. Что в środку нас дręczy и носит нас. Следующий вопрос. Плаксивость, плачет. Все время Kolejne хочется pytanie, плакать. Czyli płaczliwość. Chce нам się płakać z byle powodu. Нервица. Нервица. Ни с того, ни с сего начинает заводиться. Так, zaczynacie się denerwować, ni z tego, ni z owego jesteście nerwowi. Nie wiecie сами dlaczego. Одышка появляется. Следующий вопрос. Появляется задышка. Не wiadomo dlaczego. Mamy problem ze złapaniem oddechu. Периодически приступы удушья. Напады душności. И если в помещении не хватает человеку воздуха свежего, если это отдельный вопрос. Если в помещении бракует человекови powietrza, то есть kolejne pytanie. Siedzimy w jakimś pomieszczeniu i nagle czujemy, że zaczyna nas dusić, brakuje nam powietrza. Ухудшение. Pogorszenie się węchu. Nie można ничего унюхать. Ничего не чуете, albo coraz czujecie, że coraz gorzej czujecie. Нарушенный сон, бессонница, бессонность, или ночью просыпается человек. Человек просыпя ночью бы спал далее. То есть одно питание. То есть одно питание. Так. Бессонность, да. Попросту заборжение сну. И ночью скрежет зубами. Сгрытание зубами ночью. И все слышат. Але себе то не слышим. Но, может, кто-то слышит, может кто-то не слышит. Кто-то сказал, что ты ж ночью скрипишь зубами. Або спать невозможно. Без сенбов И если есть последний вопрос, любые болезни сердца. Боли сердца. Хворобы, да. То ли давление, то ли боли. Тиснение, так? Тиснение, боли, боль, любые, боль, неважно. Jakiekolwiek choroby serca. Если вы получили цифру 20, если macie цифру 20, почекай, бо лічу, то у вас есть проблема с тарчицей. Если macie цифру 20, то macie проблем с тарчицей. A może pytanie, czy ktoś nie ma problemu? Хорошо. Ona хорошо. Są jakieś osoby. I последнее, очень ważne. I teraz ostatnie, bardzo ważne. Związane z elitą. Jelita. Czyli teraz czas na jelita. Mówią, że, czyli na drugi mózg, tak? Pierwszy, to jest pierwszy. Мы начинаем стареть с кишечника. Zaczynamy się starzeć od jelit. В кишечнике у нас находится от 2 до 3 килограмм микробов, микроорганизмов. В jelitach znajduje się od 2 до 3 килограммов микроэлементов. Вы представляете себе, а? Микробов. Это один ребенок. Ребенок там живет у нас. Живет у нас в елитах детско. Который орет, хочет кушать. Который плачет, хочет есть. Который испражняется там, гадит. Который выпружняется там. И мы должны убирать после него. И мусимы попросту спрятать по ним. И который формирует наше настроение. И который вытваря наш настрой. Который делает нас или нервными. Который справя, что jesteśmy zdenerwowani. Депрессивными. Мамы депрессия. И который делает нас счастливыми. И который справя, что jesteśmy szczęśliwi. От того, какой здесь ребенок. От того, какое это детско есть, зависит очень многое в нашем организме. Залежит очень много, а все практически в нашем организме. Причем две трети от этого ребенка это детска, хорошие микробы. То са позитивные бактерии. Они имеют коллективный мозг. Mają mózg kolektywny. Не думайте, что они ничего не мыслят. Они все понимают. Wszystko
rozumieją, nie są bezmyślne. Когда мы кушаем плохую еду, если ем złe jedzenie, они возмущаются. Denerwują się, buntują Они нам мстят. Мщ, się на нас. И мы получаем болезни из-за этого. И за то достаем хворобы. Ребенок больной, мы тоже больные. Если детско есть хоре, мы тоже jesteśmy хожи. Поэтому наша задача как можно лучше обратить внимание на нашу элиту. Dlatego naszym zadaniem jest zwracanie uwagi na nasze elita, dbanie o nasze elita. O w тонком кишечнике. В тонком елите. Всасываются все питательные вещества. Wchłaniają się wszystkie dobre składniki. A w grubej elicie? W grubym elicie? Tam wyrabatywается очень много нужных для naszego organizmu веществ. Wytwarza się bardzo ważnych, dużo bardzo ważnych dla naszego organizmu substancji. Jeśli u człowieka ubrać весь толстый кишечник, грубую элиту, операционным путем. Jeśli otworzymy jelito, wytniemy jelito grube, tak? То это уже будет не человек, а растение. То тогда будет растение, не человек. Он будет жить. Он будет жить. Но у него не будет мозгов. Он не будет мозгов. Он не будет мыслить. Не будет мыслить. У него не будет памяти. Не будет памяти. У него не будет многих, многого человеческого. Не будет просто человеком, как бы. Поэтому что здесь находится? И как мы здесь дружим со своим кишечником, зависит, как мы будем стареть, быстро или медленно. Jak przyjaźnimy się ze swoim jelitem grubym, zależy od tego, jak się będziemy starzeć. Первое, что очень сильно нарушает функцию нашего кишечника, это прием антибиотиков. Pierwsze, to co narusza działanie naszego jelita grubego, to jest antybiotyki. Czyli punkt pierwszy. Если два раза в год были антибиотики, jeśli dwa razy w roku braliście antybiotyk, piszemy jeden. Человек, который принял антибиотиками 7 или 10 дней, есть человек, который принимал антибиотик 7 или 10 дней, должен восстанавливаться после этого полгода, чтобы привести в порядок. Чтобы в порядке елита были, то мусит пол року дбать о своє елита. Czy to chodzi o teraz, czy w swoim год, życiu? Год, последний год. Год. Бежим под год. Увагу один рок. Смотрите, что происходит, почему создали мифы, что в кефире находятся хорошие микробы по для нашего кишечника? Были те миты, что в кефире находятся добрые культуры бактерий, добрые бактерии. На самом деле, в нашем кишечнике нет кислорода. В наших елитах нема, нема тлену. И микробы там не живлятся кислородом. Тлена им не нужна. Бактерии отживляют себя тленом. Они им имеют возможность получить, допустим, необходимые газы. Они питаются сернистым газом. Они имеют возможность... Газ серки. Серковый. Отживлять себя газом серковым. Углекислый газ, СО2. Чили... То есть без тлену, без кислорода. Чи бактерии безтленовые. А бактерии, которые есть в молоке, они же сделаны на кислороде. Чи са зроблені. Они же живут с кислородом и потребляют кислород. Чи потребуют тлену. Значит, когда они попадают в наш кишечник, kiedy dostają się они do jelit, вымирают. Умирают. У них нет возможности дальше nie восстановиться. Возможности далее делать, развивать себя. По антибиотику, как подаем кефир, то не имеет никакого значения. Попросту ничего не произойдет. Ничего не деет. Смотрите, что докладывали в Индии, я знал об этом раньше, но еще раз докладывали. О чем была мова в Индии, и уж была мова о том. Что сделали думающие доктора, которые хотят вас помочь больному? Которые хотели помочь хорым. Ведь 90% людей страдают дисбактериозом. 90% людей ма дисбактериоза, чили попросту ма брак бактерий. Что они сделали? Добрый, очень все гениальное, все просто. Всё просто и гениально. Живет семья.
Żyje rodzina. Dzieci. Dzieci. Он, она. Он, она. Он болеет, пьет антибиотики, потому что любит пиво. Он хоруе, бежит антибиотик, любит пиво. У него пиво. Такой живот. Ма барзо дуже бжух. В животе очень много бриллиантов. В животку барзо дуже бриллиантов. Но оно живет. Це оно живет. Живе. Оно живет. Портит воздух, настроение. Злое повітря, настрой. А жена миниатюрная. А жена миниатюрова. Кушает натуральную еду. Ее натуральное не пьет пиво. Не пьет пиво. Делает гимнастику. Гимнастикує ще. Пьет горячую воду. Пьє горячу воду. Пьет коллаген, колвиту. Пьет коллаген. И все остальное. И всякие иные вещи. У нее хороший кишечник. У нее есть здоровая елита. Не вздувается ничего. Нема вздень. Мы берем, она сходила в туалет. Она пошла до туалета. Мы берем то, что, чем она сходила. Ну, бежим, берем на чашки, на такие чашки и в термостат. На талеж и в термо. В тепло, чтобы выросло. До тепла, чтобы выросло. Выросло много. Выросло дуже. Мы потом его в воде растворяем. В воде распущаем. И с помощью с помощью трубочки специальной, трубочки. Рурки. Или сюда, с приду або с тилу. И заселяем микробы. И я вам скажу, революционная ситуация. Революционная ситуация. Он был такой грубый. Он был очень грубый. Еле ходил со своими суставами. Мал проблем со стопами. Не мог сесть на туалет не даже. Не мог сесть до туалета. Значит, не мог ходить до туалета. От него воняло. Смердял. С кожи, со всего. Скуры, с всего. После 5 посадок. По 5 посадок, забегах. 5 посадок микробов. Посадили микробы. Но 5 раз по 5 таких забегах посадок. Так. Значит, раз в микробов. Один раз в 3 дня. Один раз на 3 дни. Всего 2 недели. 2 тигодні. Меняется человек. Совершенно другой человек. То схуд? Схуд. Схуд, представляете, худу. Начинает резко все выходить. Худеет медленно, но меняется биохимия этого человека. Меняется биохимия этого человека. Конечно, наблюдения были долгими. Больше, чем полмесяца. Наблюдение было в полмесяца, в 2 месяца, в 3 месяца. Полностью меняются люди. Люди сейчас меняют. А детям пересаживают. То есть ты даже не знаешь, что тебе делают. Беру трубочку. Вводят через нос ее через туда нос. Глубоко. Глубоко. Ну, неприятно вкладаешь. Немножко. Ну, сейчас обезболивает. Ввели трубочкой туда далеко. Взяли шприцом что-то. Взяли шприцем. Раз, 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 раз. Все. И еще раз. А можно бактерии в капсулках? А бактерии в капсулках стоп. Можно? Сейчас дойдем. Сейчас дойдем. Сейчас дойдем. Сейчас дойдем. Или же, друзья мои, или же сделали клизму, левативу, левативой. Левативы тоже делали. Левативой, левативой подсадили. Левативом тоже делали. Приживается потрясающе. А теперь сидит умный человек сидит и говорит, человек. Ну это же дешево стоит. Чи то так тане есть? Да, где ж пенензы? Где пенензы с того? Нет пенензов. А давай я в капсулке. Ну, вообще. И буду продавать. И будешь сейчас продавать, и тогда уже не работает, будет такие тани. Работает потрясающе. Дело великолепно шепни. Работает. А ты капсулки, ты же вообще с того может быть, это будет не скоро. Понимаете, как люди на это реагируют, да? Если так вот подойти, ну я не хочу этого, но... Я того не хочу. Но сам факт, мы обсуждаем проблему, что сделать с кишечником, что сделать, чтобы ему стало лучше. Чтобы им было лучше. Есть масса вещей, которые позволяют сделать кишечник другим. Есть масса, много способов, которые позволяют
изменить Елита? Но первое, что сразу может поменять все, что находится в кишечнике? Первое, то такие, которые может все изменить, что еще знайдує в Елита. Тоже революционная система. Революционный систем. Докладов было море. Много докладов было. Причем поважнее доктора, которые работают в самых знаменитых клиниках. Поважні лікарі, які працюють в знаменитих клініках. Они что делают? Они делают клизмы с содой. Они роблять левативи соди. П'ють соду? П'ють соду і роблять левативи з содою. Причем не нужно много воды для левативы соды. Причем не треба дуже води до левативи. Не 2 литра. Не 2 литра. А всего лишь 800 миллилитров. Чили 800 миллилитров. Мало. И 3 столовые ложки соды. Соды. Это было на початку. Перемешали. Змешать. И ввели. И влать. И тримать. И затримать. Первый раз не получилось, второй раз не получилось, третий, а на десятый получится. А на десятый и тогда уже кишечник начинает по-другому. Причем эта процедура очень простая. Процедура очень простая процедура. Для вас что главное? Иметь соду, воду и саму левативу. Сода, вода и левативы. Налили все это, смешали наливы, подцепили левативу так вот повыше, на гуже, вот так, чтобы на выше, руку, да? Чтобы наконечник достал. Наклонились, встали, и все, просто все. Бардзо просто и приятно. 5-7 минут, и ты выходишь уже счастливый. Но подержал немножко. Но лепей себя чуешь. Пошел в туалет. Пойдешь до туалета. Обязательно понюхайте. Помогать, понюхайте. И вы поймете, что у вас там Забачите, находится. Что у вас еще там знайдує. И только после этого. Только потом. Калвиту пить. Треба есть калвиты. Иначе все из кишечника токсины попадают в кровь. Wszystkie toksyny, jeśli nie weźmiemy kolwity, to toksyny wejdą po prostu w krew. Jeśli nie zrobimy lewatywy, tak. Toksyny w krwi, te, które idą z kieszenia постоянно, i oni nie dają sygnał, już normalny sygnał, nie dają wtedy normalnego sygnału regulacyjnym peptidom, dla tego, żeby stroić własny kolagen. Żeby robić nasz własny kolagen. Organizmu нужно бороться с токсинами, а не строить собственный коллаген. Organizm musi walczyć z toksynami, a nie może tworzyć własnego kolagenu. Поэтому нам нужно направить все усилия мощных молекул коллагена для того, чтобы они строили нашу кожу, суставы. Треба dlatego oczyścić jak gdyby nasze nasz organizm, żeby kolagen mógł działać, żeby po prostu działać w stawach, w mięśniach, a żeby nie zajmował się po prostu walczeniem z toksynami. Как часто делать клизмы с содой? Jak często robić lewatywy sody? Смотрите, первую неделю делаем каждый день. Первый тыдень codziennie. 7 клизм. 7 леватив. Затем вторую неделю делаем раз в 2 дня. На другий тыдень раз на 2 дня. Еще 3. Это уже будет 10. Еще 3. Ну так. Следующую неделю раз тыдень, в 3 дня. Это 2. Раз на 3 дни. И наконец последнюю неделю месяца. Тыдень, одну клизму за неделю. Одну на тыдень. И получается у вас 13-14 клизм. 13-14 за месяц. Леватив. За месяц. Месячный. Есть второй простой еще метод. Еще другая. Через день делаем. Через день. Codziennie? Да. Да. И все. Co drugi dzień? Важно делать. Co drugi dzień przez 4 tygodnie? Да. Przez 4 недели? А? Все 4 недели через день. Через 4 тygodnie co drugi dzień. Другий способ. Закончили. Месяц закончили. Почувствовали себя хорошо. Почувствовали себя хорошо. Дальше живем. Далее живем. Ходим на дни рождения. Ходим на уродины. Опять наели, напили. Вновь наедлись мы, напились мы. Проходит 2 месяца.
Mijają dwa miesiące. Опять делаем. И снова то робимо. Или два раза до року. Нет, нет. Раз в квартал, раз на три месяца делаем. Раз месяц делаем, два живем. Два месяца живем нормально. Месяц робим левативы, потом... Четыре раза. А дальше смотрите, это первый год. Второй год. Три раза, не четыре уже, а три раза. На другий рок три раза. Третий год. Третий рок. Два раза. Два раза. Четвертый год. Четвертый рок. Один раз делаем один в раз. Году. И до конца жизни один раз в году. И до конца жизни один раз делаем. На рок. Потому что мы стареем. Стажуємося. Мы с каждым днем, с каждой минутой, с каждой секундой стареем. С каждой секундой, нестety, się стажуємо. И нам важно в организме поддерживать. И важно есть, чтобы подтримывать наш организм. И я хочу, чтобы Колвита. Хочу, чтобы Колвита. Которая, правда, недорого стоит. Недорого есть. По пенензам. Если хочу пенензы. Но я бы хотел, чтобы она полностью шла в моем теле в суставы. Żeby w pełni szła do mojego сосуды, ciała, wstawy, w naczynia, naczynia i szkór. I w skórę. Все, три места. Три месяца. Где у меня всегда есть проблемы с, в любом возрасте. У любого человека есть проблемы. Że tam, gdzie, żeby szła tam, gdzie mam problemy. У любого человека. Naczynia. У каждого. Tak, wszyscy mamy problemy. Кожа, skóra, сосуды. Суставы и кости. Скура, ставы, начиня и кости. И он туда пойдет. И он тогда там пойдет. Потому что он уже не будет бороться с другими, другими вещами. И не будет, не будет вальчил уж с иными проблемами. Итак, прием антибиотиков. Вы уже ответили на один вопрос. Второй вопрос. Едем дальше. Болезни половых органов. Воспалительные болезни половых органов. Болезни органов пучевых? Да. Бах, хворобы. Хворобы. Воспаления какие-то. У мужчин простатиты, там что-то непонятное выходит. У женщин тоже воспаление. Какие проблемы по просто с нажондами? Воспаление. Воспаление. Неважно какие. Стан есть вас. Каждая женщина, каждый мужчина знает, когда у каждый него есть воспаление. Каждый день, что у него сидение, так, и что всегда все запало. Знаю. Третий вопрос. Если женщина применяет противозачаточные таблетки? Если кобета принимает таблетки гормональные? Противозачаточные. Не. Ну, гормоны, чили антиконцепционные. Да, антиконцепционные. Да, да, да. Третье, четвертое. Четвертое. Аллергия на парфюм. Аллергия на запахи, на парфюмы. Или на химические вещества. Або на какие-то химические средства. Дальше. Аллергия начинает усиливаться, когда на улице плохая погода. Аллергия се насила, если есть на дворе жидкая погода, чили дождь, люб в помещениях сон грибы, так? Так. То есть то одно питание. Nie, to jest jedno pytanie. Jedno, jeden. Nie, alergia na to było, na perfumy to była jedna, a drugie jeśli źle reagujemy na pogodę albo w pomieszczeniach na grzyby. Grzyby, pleśnie. Дальше. А грибковые болезни ногтей и ног. Jeśli mamy grzybice, grzybice stóp, paznokci, po prostu grzybice. Дальше. Мы хотим сладкого кушать. Хочет нам еще есть сладычи. Мы хотим, следующий вопрос, кушать мучное. Хлеб, Chcemy булочки, печенье. Хочет мучных вещей, чили хлеб. Так, да. Jedno pytanie to było słodycze, a drugie produkty mączne. Mączne, chlebek, rogaliki, ciasteczka. И еще отдельный вопрос. Отдельное питание. А мы хотим пить алкоголь. Хотим нам еще пить алкоголь. Мы не алкоголики. Не jesteśmy алкоголиками. Мы хотим выпить алкоголь. Але хочет нам еще выпить алкоголь. Пиво. Пиво, например. Или вино. Вино. Мы хотим. Мы каждый день хотим это пить. Codziennie.
Jak często? A? Jak często? Nieważne, my chcemy pić. Chce nam się pić, nieważne jak często. Znaczy chce nam się pić alkohol. Codziennie czy co jakiś czas? Nie. Но раз в неделю это тоже тяга к алкоголю. Раз в неделю. Раз в тигодню то теж є тяг до алкоголю. Дальше. Не переносимость табачного дыма. Не толеранция дыму папиросового. Так. А я нигде не палила, мне не толерую. Дальше. Депрессия. Далее. Депрессия. Значит, если кто-то не толерует, не любит. То единка. Единка, так. Если кто-то не толерует, не любит, то единка. Не толерует. Не толерует, чи не любит? Не толерует. Одно и то. Одно и то же. Не толерует и не любит одно и то же. А, если кто-то и не любит, и не толерует, то единка. Депрессия. Депрессия. Забывать стал. Начинаем запоминать. Отдельный вопрос. Отдельное питание. Устает человек, устает. Постоянно усталость у него. Есть целый час измученный. Боли в мышцах. Боли в мышце. А не менее мурашки и покалывания в конечностях. Дрентвение стоп и мровение. Стоп. Дальше. Боль в животе. Боль вот что-то, вот ничего нету, пошел к доктору, болит живот. Посмотрели, все нормально, все хорошо. Ну вот где-то болит живот, сегодня там, завтра здесь там. Ну вот болит живот. Боли, але не ведомо от чего, боль брюха. Есть потрясающая методика восстановления здоровья. Называется она Цинэйцзан. Восстановление живота. Это восточная методика Цинэйцзан. В чем она называется? Цинэйцзан. Восстановление живота. Каждого человека, каждый которого человек. Я смотрю живот, он больной, он болезненный. Живот должен быть безболезненный. Я ложу человека. Он не жалуется на живот. У него не болит ничего. Я его ложу. Начинаю туда, а там он не пускает дальше, у него болит все. Wszystko boli, jeśli kładzie człowieka na stół, ogląda, ściska, to wszystko boli. Причем практически у каждого человека, кто не занимается животом своим. У всех боли, если ktoś nie dba o swoje jelita. Это так не должно быть, это неправильно, это нарушение циркуляции крови. Нарушение циркуляции крови. Почему мышцы болят? Dlaczego bolą mięśnie? Почему суставы болят? Dlaczego stawy bolą? Почему крутит? Почему голова болит? Dlaczego głowa boli? Почему легкие болят? Почему сердце болит? Serce boli? Dlaczego это все сосуды. Bolą? Это все циркуляция крови. Wszystko циркуляция крови. Тут тоже циркуляция крови. Тут циркуляция крови. Если она нарушается, если циркуляция крови то у человека болит. То wszystko człowieka boli. Только нужно найти боль эту. Tylko trzeba znaleźć miejsce bólu. Я что делаю? Co я начинаю вводить туда специальной методикой палец и кулак до боли и начинаю восстанавливать живот. Специальную методику. Специальной методой вклада палец и начинает шукать. И через полчаса работы с животом. За полгодины работы с человек брюхом. Стал другим. Он стал и говорит, я стал другим. Я стал по-другому. У меня же тут все, глаза открылись. Я стал другой. Отворил, że... Организм начинает по просто работать иначе. Поэтому, когда мы дома, что можем сделать для того, чтобы сами живот восстановить? Żebyśmy сами это потрясающая методика. Брюх попросту вылечить. Смотрите, после туалета утром или вечером, рано або вечером мы начинаем не массировать живот, не массовать, а просто положили руки и начинаем его сотрясать. И начинаем пукать.
сотрясаем живот. Просто сотрясаем живот. Но ничего такого особенного нет. Лежим и начинаем. Трясем. Но важно считать. Жухом. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, сто, тысячу. До 100 або до 1000. И вы посмотрели потом, слушайте, а у меня что-то произошло. Я что-то по-другому стало. Вот показывается, что что-то еще дивного стало, а не верно. Вначале больно. На початку боли. Через некоторое время начинается тут движение крови. Зачинаще. Тут же много крови. Крожение крови. И она застаивается, нету, и мы начинаем восстанавливать движение крови в животе, и мы по-другому чувствуем себя. Поправляем просто крążenie крови и начинаем иначе чувствовать, иначе себя чуем. А если еще идти дальше? Если идем дальше? Мы берем деревянную такую штучку, которой картошку мнут. Берем этот до земляков убивания тур тен. Да. Но деревянную. Должен быть деревянный. И у нас какая-то есть зона болезненная, очень больно. Если место, которое нас очень болит. Когда надавливаем. Мы туда эту штучку удобно, просто удобно. Раз и так до боли. Раз и держим. Толчком по просто притискаем. Отпустили. Отпустили. Еще уже дальше пройдем. Еще. И так, минутку подержали, отпустили. Минутку подержали, отпустили. Через некоторое время боли нет. И за хвилю началось движение крови. Знов все изменило. И человек уже улыбается. У него характер другой становится. Характер сейчас изменя. У него уже стресс прошел. Стресс прошел, чи не ма як тлучик. Итак, следующее. Наступное питание. Запоры, поносы. Запарча. И поносы. И бегунки. Да. А там одно питание? Одно питание. Запарча и бегунки. Следующий вопрос. Вздутие Наступное. Живота. Вздутие брюха. Дальше. У женщин и мужчин там чешется все время. Чешется. Свенди. Свербить. Ну, что-то там такое непонятно, что. Но так есть, так есть. Да. Дальше. У женщин женские болезни, у мужчин мужские болезни. Мужские или женские боли, хоробы. Дальше. Сонливость. Сенность. Раздражительность. Следующий вопрос. Раздражительность. Раздражнение. Частые перепады настроения. Наступные частые скоки настрою. Змены настроев. Головная боль. Боль головы колейны. Головокружение. Завроты головы. В висках сдавливает. Тутай боль скрони. Не боль, а сдавливает. Такое стискание скрони. Давит. Ucisk w skroni. У некоторых круги перед глазами. Круги, вот что-то перед глазами какие-то. Перед очами видим мрочки перед очами. Неспособность фокусировать взгляд иногда. Вот раз как-то не можешь сразу четко. Не можно się skupić на jednym пункте. Брак концентрации очей. Угу. Сухая проблемная кожа. Сухая проблематичная скура. Неспособность похудеть. Неможность схуднения. И если из этих вопросов 10 отвечено положительно. Если из 10 этих питаний было единок. То здесь есть проблема. То мамы проблемы с елитами. Что? И сейчас перерыв на кафе. Або на воду. Да, да. Або пропоную на воду по тих, по тих, да, вестях. Да.